Привет, друзья! Хочу поделиться одной бизнес-идеей, которая требует минимальных вложений и быстро себя окупает. В этой посылке я получил отличный станок для изготовления различных изделий, самоделок и поделок, которые раскроют весь ваш творческий потенциал. Этот станок можно купить в интернет-магазинах, а также на сайте AliExpress. Ссылки на станок я оставлю в описании под видео. Этот станок может вырезать дерево толщиной до 9 мм, гравировать и вырезать кожу, бумагу, картон, пластик и даже металл. В комплекте к станку идут лазерный модуль 1600 мВт, предназначен для небольшой гравировки на различных поверхностях. Лазерный модуль 5500 мВт, он предназначен для гравировки и резки. Отлично работает и на керамической поверхности, и на поверхности природного камня, и на других различных поверхностях. Лазерный модуль 550 мВт больше подойдет для резки. К нему можно подключить дополнительный обдув для охлаждения поверхности. Защитные зеленые очки. Обязательно используйте эти очки, без них нельзя смотреть на работу лазерного луча, чтобы не повредить сетчатку глаза. Блок питания на 24 вольта 2 ампера. Кабель для подключения к ноутбуку или компьютеру через USB разъем. Защитный кожух для лазерных модулей. Крепеж и мелкие инструменты для сборки лазерного гравера и работы с ним. Набор для подачи дополнительного обдува вместо резки. Это все подключается к одному из модулей перед работой. Компрессора в комплекте нет. Для работы подойдет компрессор с мощностью потока воздуха 40 мл в минуту. Сам станок. На направляющих рамы уже закреплены плата управления, каретка и двигатели, что упрощает сборку лазерного гравера. Станок называется Ауфера с рабочим полем 180 на 180 мм. Вот такой небольшой, но мощный станок. На боковой его части находится панель с разъемами подключения, питания, подключение USB шнура, подключение автономного контроллера, а также кнопки включения и перезагрузки. На первое время я решил закрепить лазерный гравер к отрезку фанеры подходящих размеров. Для этого я использую детали крепежа, которые входят в комплект. Для этого крепежа уже имеются отверстия в корпусе. Уголки я закреплю на болты и саморезы. Перед работой нужно на модуль лазера одеть защитный кожух. Я буду использовать лазерный модуль для гравировки 1600 мВт мощности. Откручиваю боковые крепления на защитном кожухе и вставляю крепления в специальные пазы на корпусе модуля. Зажимаю их. Вот этот винт нужен для крепежа модуля к подвижной каретке. Вставляю модуль в гнездо каретки и фиксирую его с помощью винта. Теперь подключаю питающий кабель к модулю. Вставляю штекер в специальное гнездо, расположенное в верхней части модуля. А отдельный желтый провод — это заземление.
его прикручиваем под винт крышки с помощью шестигранника, который идет в комплекте. С помощью вот этого цилиндра, который идет в комплекте, нужно откалибровать высоту модуля к рабочей поверхности, так как показано в видео. Теперь устанавливаем программу для работы с лазерным гравером на ноутбук или компьютер. Распаковываем архив и устанавливаем программу Laser RGBL, нажав на Install Exe. Скачать эту программу можно по ссылке в описании под этим видео. В боковой панели лазерного гравера подключаем кабель питания и кабель USB порт, который подключаем к ноутбуку или компьютеру. И удерживаем клавишу включения 5 секунд. Расположив заготовку для тестовой гравировки, я выставляю с помощью цилиндра, который идет в комплекте, расстояние лазерного модуля до поверхности заготовки, с которой будет работать лазер. Открываем программу Laser RGBL. С помощью этой программы можно управлять мощностью модулей. Выбираем подключение SOM-порта, к которому подключен лазерный гравер, и нажимаем клавишу «Подключиться». Теперь нажимаем иконку с замком «Разблокировать». Наш гравер подключен. Дальше открываем файл изображения, с которым будем работать. Программа работает с очень многими форматами изображений. Выбираю сглаживание бикубическое. Тут выбираете нужное качество картинки. Жмем «Далее». Тут можно установить размер изображения и ее позицию по координатам. Указываем размеры в миллиметрах. В опциях лазеры выставляем М4 динамический. Дальше нажимаем вот эту кнопку и выбираем из выпадающего списка наш лазерный гравер. Теперь выбираем материал, с которым будем работать. С настройками новичку сразу сложно разобраться. В помощь по ссылке под видео можно скачать таблицу с базовыми настройками для разных материалов, которые предоставил изготовитель лазерного гравера. Остальные значения я оставлю как есть для тестовой гравировки. Далее нажимаю кнопку кляксы со стрелками «Показать границы гравировки» для того, чтобы правильно выставить заготовку. В то время, пока в программе маркер показывает границы изображения, гравер подсвечивает границы изображения на заготовке, не прожигая материал. В процессе этих действий можно поправить место расположения заготовки. Теперь запускаем гравировку. Обязательно одеваем защитные зеленые очки, чтобы наблюдать за процессом работы гравировального станка. Звуковой сигнал программы будет означать, что работа гравировального станка окончена. Если модуль не возвращается на место, нажимаем кнопку с домиком, и лазер возвращается в исходную точку. Вот такая гравировка получилась у меня в итоге. С пожеланием всем вам успеха. Потом попробовал гравировку на галантерейной коже. Товарищу, который делает изделия из кожи, итог очень понравился. И скорее всего это будет один из первых заказов. Вот как смотрится на коже гравировка таким лазерным гравером с разными настройками. Решил попробовать, как работает гравировка на картоне. Друзья, если вам интересна работа с этим гравером и какие изделия можно изготавливать с его помощью, пишите в комментариях. Обсудим все вопросы и подготовим для вас подробные и интересные выпуски о работе с этим лазерным гравером.
Мне очень понравилось качество гравировки, которое я получил. Очень хочется сделать разные полезные самоделки с помощью этого станка. А пока что на этом все. Всем удачи и крепкого здоровья. До встречи в следующих выпусках.